Говорят, не дай слова Свою судьбу ты пишешь всегда сама Ты не вникай в пророчество И не впускай одиночества На зло ветра Мы сильные и будем по-любому счастливые. Остановись в глазах, смотря Счастье здесь, рядом я вдвоем, вдвоем, что искала теперь найдем, вдвоем, вдвоем, навстречу любви пойдем, сердце одно, о, о, о,

эспрессо. Доброго вам ранку. Приятно снова вас в нас побачить. Уже в трех. Да, но ты запытывала. Спевают вдвоем, а их трое. Музыкантчиков два, трое, три. Где у меня стакан води? Музыканты всегда дискриминуют. Музыканты не пьют. У вас было только двое. Сегодня вы в трех. Мы как клетки делимся размножением. Ой, не размножаемся делением, наоборот. Только на пятницу эфира у вас будет четверо уже. Да, может быть. На самом деле мы просто пригласили нашего друга поучаствовать в нашей такой маленькой маленькой Мы сейчас ä, планируем ä, большинство наших треков перевести в акустическое звучание. Которым нам вот, э, помогает, и, помогает Дэнни, Чу. Нереально крутой музыкант, нереально офигенный гитарист. Мама, привет! Нереально крутой шутник. Пам-пам. Ой, извините. Ну, давайте на начале, напевно, сгадаем про наиголовнейших. Вы такие сегодня запальные энергийные радостные, потому что, напевно, вы рушаете увильное плавание, что называется. То есть вы уже не работаете с продюсерами, вы сами себе хозяи, так? Свободное плавание, да, свободное плавание лично для нас, мы э, сами себе продюсеры, мы сами себе режиссеры, сами себе звукорежиссеры и сами себе саунд-продюсеры. А, нравится... вы, вы так сказали, как будто бы мы всегда ходили, мы с продюсером нет, нам так грустно. Не, Минулого раза вы до нас приходили, сколько это было? Два месяца? Жалуюсь. Не помню, а вы были с продюсером. Да, мы тогда были с продюсером, на самом деле у нас сейчас окончился контракт вот, наш контракт подошел к концу, и мы не собираемся останавливаться на достигнутом. Музыка – это то, чем мы живем, и мы собираемся продолжать. Сейчас вот для того, чтобы дать понять людям о том, что мы не стоим на месте, мы делаем, опять же вернусь, переводим наши треки в акустическое звучание, чтобы понять нашему зрителю то, что мы можем делать качество. Просто всегда приятнее выполнять не там желание или вказание, а работать так, как хочется самому. Відповідно, от этого, какой-то свой родной творческий бизнес-план уже создали для себя? Да, конечно. У нас есть определенный план. Мы понимаем, где мы находимся. Мы понимаем, что это не самодеятельность, а это шоу-бизнес. Это, конечно же, здесь должен быть медиаплан, который должен быть проработан и обдуман. Ну, собственно говоря, все, как мы видели, как работает наш менеджмент, то сейчас этим мы занимаемся самостоятельно. У нас все продумано, у нас готово, как бы, поэтому мы с уверенностью говорим, что мы будем жить. Но чем сама вы занимаетесь? Тобто, ну, мы знаем, что первым создается листовка для квартирников, да, да. да. Квартирник, да которые, да, да, у нас будет Мы решились на это движение. Мы собираем небольшое количество людей в определенном месте и устраиваем маленький квартирничек, то есть такой поп-поп квартирник. Это, это новизна в Украине. В Украине такое делать очень мало. И сразу э, же... разъяснить глядачам, да. что это такое. Что такое, такое? Вы приходите к нам в гости, к нам в гости, это на Саксаганского 120, город Киев, где мы будем находиться с Деничу, с девушкой, Борисенко, с Александром Борисенко, с девочкой с Махой, девушкой Махой вот, да. которая играет на перкуссии. Мы будем играть все наши треки, которые были у нас накоплены за наше время. За 4 года? Да, за 4 года, которые мы поем на сцене. Мы все переводим в акустический формат. То есть мы их Примерно, переделаем... уже. Ну да. Кстати, Борисенки, я и акустический формат сегодня в гостях. Ну вот. Главное в тему что Вот вы так запрошиваете всех. Может прийти 10, а может прийти тысяча. Тысяча? Ну, если придет тысяча, то мы выйдем на улицу. Ну, тысяча. Это, конечно, будет очень круто, но если тысяча, это уже полноценный концерт. мы понимаю, вас каким чином вы запрошиваете слухачи? Если с дресс-код, фейс-контроль, то первый зарегистрируется в паблике, тот и приходит. Там определенное количество людей помещается. То есть студия приблизительно как э, ваша, может быть, чуть больше, может, чуть меньше. Вот, то есть, естественно, тысяча туда не поместится. Квартирник. Объясняю вам, что это вообще такое. Это душевная обстановка, когда э, все песни в акустическом звучании играет артист. И артист становится гораздо ближе к своим поклонникам. Поклонникам это нравится, и артист понимает, э, что его людям больше надо. То есть, э, если приходит там 10 человек, да, он понимает, что ну, нужно рулить тогда в какое-то другое место. Если э, приходит 50 человек, то он понимает, что сделал что-то хорошая. Вот. И они при этом общаются, общаются душевно. Это как прийти домой и поиграть на гитаре, только вместе ну, то, с друзьями. Друзей, квартир, друзей э, больше. Сцены не мает, так? Тут, Нет, ну, сцены не будет. Можно вот ну, такой концерт районом Киева, да, например, а Чем тебе например, от зебрания фан-клуба, к примеру? фан-клуба, ну, не знаю. Музыкой. Когда мы собираем фан-клубы, мы просто с ними общаемся. Делимся новостями. Это на кухонке. Квартирничек маленький, да. Концертик. Так как сцены не будет, будет неясно, кто же, ну, кто же <laughs> из нас тоже поет. поет. А да. я так и не поняла, э, вы с этого ничего не зарабатываете? Нет, а, нет, абсолютно. нет. Абсолютно, мы даже за вход деньги не берем. То есть там, нам, на правах заведения... никакой. Мы просто хотим поделиться тем, что мы имеем. Але якщо буде багато людей, то можна ще й гроші брати. Ну, я, я то, що Ми не зараз в цьому этом О, Ну, Звісно, хорошо, коли дідусь капає на счет, але дідішка є. А, Ви цілеспрямовано не хочете ні з ким сьогодні працювати, співпрацювати з якимось продюсером. Тобто, ви в собі ну, відчуваєте сили. Правильно? Ви знаєте, що за яким кроком робити, як це зробити правильно і отримати результат. Цього, я так? вам скажу, то, що силу ми з братом постійно чувствуємо. братскую это у нас не отнять, но отказываться от продюсера категорически мы не собираемся, потому что мы в любом случае одни, всего мы четыре года на сцене, и как ни крутить, мы еще юные. Но просто просто пушику, нам хочется попробовать пушику. самостоятельно это сделать, нам хочется ну, ощутить это все на собственной шкуре. То есть мы видели, мы хотим сделать, у нас появилась возможность, мы это делаем. Было не одно предложение, но пока не было именно четкого предложения, которое бы полностью нас удовлетворило. Ну что ж, друзья, у вас еще мужлы есть, так сказать и э, сделать маленькую репетицию вашего квартирника в нашем эфире Самое запропонуйте да, да. еще фрагмент такой давайте песня самый популярный наш трек под названием звездный берег или найди меня мы да, приделали мы его, да, я... немножко другую раговую обстановочку Дерсия. версию хорошо, ты прав и сейчас вам ее заиграем все знают, что мы очень любим регги и всегда мечтали исполнять это такое чувство, когда Солнечный, ты бегаешь по улице и всему радуйся. Yeah. Волшебная страна на золотом песке Объединила песнями сердца. И если ты приедешь сюда ко мне, то обязательно поверишь чудеса. Yeah. Прекрасно, как цветок, это улыбка, И не сойди из твоего лица, И ночью звездная золотая рынка, исполнить все желания для тебя. Найди меня на звездном берегу Лето здесь будут для тебя Мои секреты Теперь э, ты влюбился навсегда в тебя Под песней моря Где голубая теплая вода э, э. Найди меня на звездном берегу Лето здесь будут для тебя Мои секреты Теперь э, ты влюбился навсегда в тебя Под песней моря Где голубая теплая вода где голубая теплая вода? Где голубая теплая вода? <клес>